Как проходит? Все хорошо, как и планировалось. Люди идут. Настроение хорошее. Позиция. да. Все на позиции. Не знаю, что еще. Пригласительные не раздавали. не раздавали. По спискам люди приходят. В принципе, была реклама по интернету. Была реклама по городу. И так, сарафанное радио. А... У нас есть распоряжение народного губернатора Луганска. Ну, да, птичьи, мы птичьи, работаем не просто так, да? мы работаем под эгидой Болотова. Да, а Валерий, Валерий Болотов, да? А вы не хотите проголосовать, молодые люди? Потому что хотим, чтобы была самостоятельная республика, чтобы деньги были на местах. И все. А дальше посмотрим. Вы считаете, Луганская область сама проживет без Украины? Так мы не отделяемся от Украины. Мы будем самостоятельно только экономически. Пока. А потом будет увидеть. Вы хотели бы, чтобы мы присоединились к Луганской присоединилась к России, например? Пока нет. Пока нет. Если дают, дадут федерализацию Западу и Юго-Востоку, чтобы существовали два. Практически, это, как говорят, это скрещена Украина с бульдогом на Вот тогда это, будем жить в составе Украины. А если нет, тогда будем мечтать о России.